Вітаю з вами програма Зірковий коктейль». Наш гість сьогодні може створити феєричне танцювальне шоу. Амадор Лопес відомий в Україні як талановитий танцівник, професійний хореограф та керівник шоу балету та гурту Румберос. Ну що нас сьогодні. У гостях Амадор Лопес. Привіт, дуже приємно. Амадор, очень рада вас видеть, у нас в гостях. Величко. Вы родом из Венесуэлы. Да. Как вообще вот, вы переехали в Украину? Ой, это очень долгая история, если я начну рассказывать на самом деле. То есть мы, будем, мы можем долго в этом говорить, но я приехал сюда уже 13 лет назад. Приехал сюда заниматься не тем, чем занимаюсь сейчас, да, вот судьба так сложилась. Я приехал сюда заниматься фрактованием и учиться. И, и так получилось, что я начал работать в этой сфере, вот, по по второе свои образование и вот остался здесь фехтованию, к сожалению, в Россель, но занимался своим любимым делом, то, что мне ближе по душе, то, что я больше всего люблю, радовать, радовать конечно, зрителей Украины. Как вот тяжело нам было учиться? Ой, это очень тяжело, <laughs> очень, очень тяжело. Я думаю, что я никогда не вьючу. Ну просто, знаешь, я, я такой маленький, когда я уехал из Венесуэлы, что я, в принципе, не задумался об этом. Знаешь, русский язык, мама сидела, "Дур, как ты вьючишь русский?". Ну они просто не знали, что тут разговаривают ну, на корейском mm -hmm. языке, знаешь. Ну как бы все знают вообще, никто не знал, что такое Украина, знали, что mm -hmm. такое Россия, Россия, Москва, там все. Конечно. А, Конечно. Мама, как ты вьючишь? Да мама, расслабься, ты сделала. Когда я приехал сюда, я понимаю, что это вообще, очень ну, очень сложно, очень много поддержи, очень много окончаний, очень много там меняются слова, знаешь, я вот с такими глазами я пришел, ну, ну вот разговариваю с вами, вот выучил. Поэтому, как бы, ну, поначалу очень сложно особенно общаться, но мне очень сильно помогло, что я одновременно как бы учился, одновременно и тренировался, одновременно и, конечно, начал работать как преподаватель латиноамериканской танцы, очень важно общение, поэтому ну, так сложилось, с что. С годами я... уже Да, с годами, да. Но на украинском что-то можете сказать. Ой, мы даже испоем да. сегодня попозже. Поляница. Полениться, конечно. Ну, что получается? Ну, я очень сильно люблю украинский язык. Вы в одном из интервью говорили о том, что если бы не переезд в Украину, у себя на родине вы могли бы быть врачом. Есть ли у вас практика докторская? Да, в принципе, вообще я учился здесь, в Национальный университет физического... Это не спорт Украины. У меня, как бы, красный диплом, диплом с отличием, именно как меди... ну, спортивный врач в области реабилитологии. Поэтому у меня спортивная практика есть. Я даже свою, э, как это, господи, подожди, как свою практику я проходил именно в военном госпитале. Поэтому можете oh, ее представить. Поэтому да, oh, я очень сильно да, люблю медицину, потому что мой папа был врачом, дядя тетя, ну как бы все очень как бы в, именно в такой докторской, в, семье, докторской такой, да? семье, да, поэтому я вообще уважал и уважаю до сих пор, люблю именно вот эту профессию я бы думал, что э, из меня хорошо бы получился педиатром то есть я бы хотел быть педиатром, но ну, я люблю очень ну, много детей, поэтому ну, бы хотел бы что-то полезное, там, их подлечить и типа, помочь, чтобы они не плакали. Ну, конечно же, не люблю уколик, но надо уколи тоже сделать. Вы еще очень хороший фехтовальник. В 2000 году вы стали чемпионом мира с фехтованием. Что вас привлекает? На самом деле, те люди, которые даже узнают об этом, они не верят. знаешь, что... Потому что настолько вот разные совсем сферы, да? Да, сферы то есть медицина, спорт, шоу бизнес, э, люблю да, э, ну, как бы, творить костюмы, рисовать, люблю что-то придумать, что-то прикольное, знаешь, ну... Но ну, слава Богу, что как бы, это а мне дано, знаешь, я это люблю делать. Это не потому, что мне надо, а потому что я люблю творить, люблю делать. Я думаю, что все равно это как бы творит, это все равно в каждой этой сфере есть какой-то вот эта доля. знаешь. Что касается аффектования, да, я практически пол своей жизни дал, пол жизни Я с, 8 лет начал заниматься фехтованием. Я тренировался два-три раза в, день. 7 дней в неделю, то есть это моя жизнь была, я любил этот, этот, вид спорта, люблю до сих пор. Вы участвовали в Майдансе. Да. И согласны ли вот такое мнение восходило, что вы один из самых добрых, один из самых, самых мягких таких хореографов? Я думаю, что ты мне другой спрашиваешь. Согласен, согласен, согласен ли я с результатом, конечно? Ну, я об этом ну, Ну, я не знаю знаешь, я такой, какой я есть. Вот вы меня видите, вот я только что приехал вот сюда, прямо с автобуса, вот сижу, да, и как бы с вами разговариваю, открытый, я очень открытый человек, я не люблю подковири, я не люблю, э, ну, даже как бы для меня шоу-бизнес, я вообще как бы совсем другой именно со сфере шоу-бизнеса, потому что я не, ну, не люблю... Э, э вот нас, не люблю вот это вот там, знаешь, вот я тебе сделал, ты мне сделал. Знаешь, не я такой, какой я есть, я очень открытый, очень <свес> э -э -э ну, добрый, не знаю, как добрый <свес> <свес> или не добрый, но я такой, какой я есть, знаете, поэтому Украина меня знает там и в камере, и не в камере, некоторые людям это нравится, некоторые, ну, мне не нравится, но я, знаешь, я вот открытый ко всем, поэтому это самое важное, и поэтому, может быть, так как вы и сирители, и Украина меня полюбила, знаете, я не вот точно знаю, что те люди... Точно так же, как они меня видят сейчас, вот а? такой эмоциональный энергичный, я выехожу, выхожу на улицу и с ними встречаются. они говорят, боже, а мы думали, что вы такие бредные, вы такой вредный, типа туда-сюда. Туда? Да. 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 А я говорю, что нет, а мы, а мы просто думали, что вы играли на камеру. Я говорю, а, чё, а что мне играть на камеру, что с это весом, мне да? даст? То есть, все равно, если, не дай бог, вы с меня встретитесь, то есть если я буду с вами плохо общаться, не фотографировать, если надо, фотограф, или сказать здрасте. То есть все равно это как бы я буду терять ну, как бы свои поклонники, свои э, люди, которые меня любят. Знаете, вот я приехал Верить сюда, вам? да, мне верят, это очень важно, что они верят. Вы это... руководитель какой? -то. Используете часто кнут или пряник? А, это вы можете своих ребят спросить. Они вещи там мне говорят. Я очень строгий. Строги? Да, я очень, очень требовательный, потому что я, я с ними работаю уже ну, всю жизнь. Ну, не всю жизнь, но около там, 8 лет у нас практически коллектив не менялся. Если менялся, очень редко, и потому что какие-то семейные ситуации, потому что со временем или вышла замуж, или там ушел в работу. Поэтому очень важное семейное отношение того, чтобы понимать именно, что это как механизм, знаете, когда вот кто-то из механизмов немножко как бы чуть-чуть не дает, ну то оно останавливается. Поэтому для нас очень важно. Конечно, везли, были там и творческие, там кризис, можно так сказать, я могу виду в том, что какие-то творческие проблемы, но это все равно мы оговариваем, и все равно э, мы открыты именно к такому общению, знаете, поэтому я со своими ребятами, да, я очень требовательный, очень требователь к ним, потому что я требователь к себе я не требователь как коллектив а кому какая каждая из них как как пеза может сказать, этого будет большой большой механизм да? папа учитель да. такой. Да? да не не папа учитель я не они мне говорят и шеф и папа и все они говорят поэтому да я очень востребователь но одновременно и добрые они знают что я могу покричать потом типа ну ладно Пройдет, да? да. Вы в танцю для тебя были судьей и оценивали участников. А вот в Майдансе как бы все переигралось и наоборот оценивали вас. Вот как труднее то, что я велю часть, ну, как участвовать, это наоборот прикольно, хорошо, потому что, и что я буду свет каждый раз, да, 10, 9, 8, там, ну, хорошо, я творил, я э, занимался своим двумя делом, а судьи его вот, делали свое, то есть я такой человек, что я люблю проводить все абсолютно, поэтому, почему вы нет, что-то, значит, у меня, я одел корону, что я, только вот, судья, да, да, только судья, нет, да а что, я пошел, попробовал, ушел к народу, типа туда, танцевал, воевал, да, поэтому я такой открытый человек, я делаю все, что мне нравится, поэтому мне на то время и до сих пор, я люблю этот проект, и жалко, что пока что его нет, Ну, дай бог, что все будет впереди. Место Харьков. Хореограф Амадор Лопес. V solnemu nočarju s hitna kaska. Я знаю, что вы любите украинскую кухню Ой, уважаю. и даже любите готовить. Сознавайтесь, что ну какое у вас кронное блюдо. У меня коронное блюдо очень много на самом деле, потому что я люблю готовить, когда есть время для своих друзей, Мы, на самом деле названы какая-то вечеринка, ужин, что с украинской кухне обожаю, люблю вареники и деруни, дряники, это все. Я вот смогу их с тоннами, с капустой, с вишней, с мясом, дируни со шкурками, с луком, с грибной подливкой. То есть я люблю это все, поэтому, естественно, то, что я люблю делать, я люблю кушать и люблю там готовить, нужно как бы что-то понимать. Поэтому я взял рецепт практически с каждой из них, ну, с бабушки там именно Закарпаты. Я добавлял, ну, как бы свое. В интернете прочитал, пробовал, как сделать, и вот получилось, как бы, свое фирменное, собственно. Ну, понятно, что не только украинский. Люблю готовить и так и, и торты, и люблю готовить и паэлья, и лазанью. Вообще, люблю готовить. Амадор, сейчас предлагаю вам поиграть такую игру. Mm -hmm. Представьте, что существует такой коктейль Амадор Лопес. Опа! И вот какие ингредиенты войдут вот в этот напиток? О, алкогольный или безалкогольный? Ну вот что? Ситуация какая у вас? Ну... Мне кажется, что, во-первых, там он много всего должно быть, знаешь, потому что микс. Он, он микс какого света. Ну даже не знаю. Я очень сильно люблю фиолетовый свет и люблю синий. Mm -hmm. Поэтому мне кажется, он любит быть такой такой свет индиго какой-то фиолетовый голубой, не голубой, фиолетовый такой синий, только синий такой яркий, э, насыщенный, яркий, насыщенный. Вот это вот это для меня свет очень важно. Mm -hmm. эм, Горкий, не горка, он должен быть такой в меру. Ну, немножко сладенько, чтобы он как бы пошел, но все равно, когда ты его прикупили, что ты прочувствовал, что он как бы такой согревающий, Согревающий, да, ага, и так. немножко перчинки я выдал туда. Такое, что украинское, да? <сORGETY> да? <сORGETY> <сORGETY> спасибо вам за вам беседу спасибо. такую. А я нагадаю еще, с нами был Амадор Лопес, а мы встретимся с вами ровно за неделю, и у нас будет и инша зирка, и инша интересная история. На все добрые